Всем привет, дорогие друзья! На улице минус 32. Пойду заводить машину. Дело в том, что после последнего моего видео про гидрокомпенсаторы у людей вопросов появилось еще больше. Кто-то мне пишет, говорит, вот у меня там что-то стучит под капотом. Не знаю что. Ребят, как я вам могу ответить, что там стучит у вас под капотом, если я этого не видел? Кто-то пишет, что да ты рано... Не рано, а ты, говорит, долго сидел в машине, надо было раньше выходить, как бы. У тебя гидрики уже не стучали. Ну, сейчас на улице минус 32. Я вам покажу, что там стучит под капотом. Если вы хотите так услышать, в такой мороз стучит все обычно. И поршни, и гидрики, и клапан адсорбера, и даже зубы стучат. Сейчас сразу откроем капот. Вот для чего нужны газовые упоры. Одной рукой поднял и все. Тоже мне писали, говорит, да ну нафиг. Я редко открываю капот. Ребят, просто напишите, что вас душит жаба. Потому что я вот, например, всегда говорю, если мне что-то, меня где-то душит жаба, то я этого не покупаю. Так. Блин, какое все замороженное, чехлы просто деревянные. Ну что, АвтоВАЗ, не позорь меня. Давай, так. Кто ты, сука? Фу. Так, включить дальний, прогреть, все как положено, выжать сцепление. Ну давай. Твою мать, а? Отпускаешь сцепление, начинает. Так, ну чуть позже я вам, хотя могу, ну давайте сначала послушаем под капотом, потом я вам покажу температуру, потому что я уже говорил, кто не знает, у меня не подключен датчик, когда я ставил ПТФ-ки, поэтому температуру не посмотреть. Вот, все, что тут стучит. Сейчас я сниму микрофон. Слышно, как разоряются гидрики. Слышно, как небольшой перестук поршневой. Сейчас немножко прогреется. Еще может долбить клапан адсорбера вот здесь вот. Ну, конечно, придется, ребят, подождать. Потому что тут все в кучу долбит. Особо не разобрать, что тут где. Слышу гидрики и слышу поршневую. Клапан адсорбера я не могу понять, стучит или нет. Но его тоже отчетливо слышно. Как-то недавно мне опять написал человек, говорит, я, говорит, когда завожу, ничего не стучит. Потом на прогретую, говорит, начинает какое-то щелканье. Это, скорее всего, клапан адсорбера тарабанит. Не обращайте на него внимания. Да, тяжело, конечно, никому не советую заводить машины в такие морозы. У меня уже руки просто отваливаются. Так, поршневая уже затихает, гидрики еще долбят. Ну да, придется подождать сколько-то. Обычно все говорят, то есть там, как положено, например, гидрокомпенсаторы должны стучать не более 10 секунд. Но это, конечно же, смотря на каких машинах, на вазовских этих моторах они могут долбить намного дольше. 1, 2, 3 минуты. Ничего в этом страшного нету. Всю жизнь так было. С этим 1.6 шестнарем. Сейчас многие
вестоблогеры докопались вот до этой вот защелки. Вот видите, у них там сделан другой шланг, здесь такой вот стоит. У них на 1.8 сделан другой, и здесь обжат он. Скорее всего, тут точно такая же защелка, что на 1.8, что на 1.6. Но там у них шланг обжат металлическим таким хомутом. Скорее всего, там просто из-под хомута идет, а не из защелки. Потому что здесь защелка тоже так же. Ну, хотя она приделана здесь. У них, по-моему, она даже не приделана на 1.8. Сейчас многие вестоблогеры опять обсуждают сгоревшие весты. Опять там веста сгорела. Я посмотрел по видео, то есть там ребята снимали. Они с камеры наблюдения смотрели, как за своей машиной, как она у них сгорела. Там у них она была не заведена. Вот, например, на канале Тест Авто Артем тут выложил видео. Я посмотрел, это есть видео у них на ютубе, у владельцев этих сгоревшей весты. Вот. Она была не заведена. И, скорее всего, дело было в проводке. Ну, где тут в основном вот здесь вот эта проводка, скорее всего, пошла отсюда, откуда-то, куда-то. Но, конечно, я сказать там точно не могу. Она стояла, почему не заведена? Потому что не горели дневные ходовые огни. И сзади не шел, выхлопные газы не шли. Если бы он заводил, например, с автозапуска, то моргали бы аварийка. Но там сам владелец, то есть там начали рассуждения вести так и так, в общем. Что, говорит, заводили с автозапуска. Нет, вы внимательно посмотрите видео, оригинал. И там владелец, он просто не видел, что у него машина загорелась. Он прибежал через 3 минуты, что ли, или как-то так. Она уже полыхала, он потом подбежал уже к ней. То есть ни с какого автозапуска он ее не заводил. Она сама загорелась. Это, скорее всего, косячные какие-то автозапуски, либо еще что-то. То есть сигнализации там наставили. И просто коротнуло, пошло. То есть это лично мое предположение. Ну что, гидрик 1 все еще разоряется. Уже вот сколько минут? 3 или 4. Один гидрокомпенсатор где-то здесь вот у 4-го цилиндра, где-то здесь колбасит, отчетливо слышу. Никак прокачаться не может. Клапан адсорбера вроде пока не стучит, но бывает, что он начинает тоже щелкать, особенно на горячую, то есть. Ладно, что ждать-то тут? Пускай прокачивается. Пойдем в салон, посмотрим. Я хоть подогрев сиденье включу, а то я тут реально уже замерзать начал. Так, температура ниже 0. Погода. Мой город Онега. Минус 31 показывает погода в Онеге. Яндекс погода на сегодняшний момент. Ну, 30-ка точно есть. Вот. Жалко. И никак не доберусь до этого датчика. То есть как сейчас бампер снимать. Где-то холодно, нужен сервис, теплый бокс, либо теплый сервис, потому что пластик просто-напросто поотваливается. Мне нужно снять бампер, чтобы подключить этот датчик. Он у меня просто не подключен. Забыл его подключить, когда ставил ПТФ-ки. Так, что там с этим? С гидриками. О! Все ровненько. Все перестало стучать. Ну вот сколько прошло времени, друзья? 5 минут, 7 минут, как прокачались на таком морозе. Все прокачалось, все нормально. Так что особо там не волнуйтесь. Но бывает еще, вот сейчас не щелкает, но у меня тоже бывает. Щелкает вот этот клапан адсорбера.
Купите либо автомобильный стетоскоп, то есть послушать, стоит он копейки. Вот вы мне пишете как бы, но это же не трудно сделать. Либо просто какую-то сухую веточку, палочку приложить к месту стука и к уху, то есть тоже отчетливо будет слышно. Вот. Чем там писать, там в группах ВКонтактах пишут, что у меня там где-то стучит. Вам никто на это не даст ответ, потому что люди сами не видят, не слышат, не знают. А на видео очень плохо понятно, где что стучит. Все, есть завывание вот от ГРМа, это все в норме у АвтоВАЗа, как мне дилеры сказали. Так, ну что, поедем. О, температура всегда 90. Что мне нравится, блин. Надо перепрошивать приборку. Что летом, что зимой 90 всегда. Хотя реально здесь градусов где-то 60. Ну все, ребят, я показал, как стучат гидрики, если кому интересно. Небольшой перестук поршневой был, так как все заморожено реально. Но поршневая быстро перестала тарабанить. Гидрики постучали еще немного. Все, всем хорошего настроения, удачи на дорогах. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока.